Всем привет, друзья! Мы рады вас приветствовать в новом формате нашего шоу. Ведущим программы буду я, Влад Макеев. Гостем программы будет сотрудник или студент нашего института. И дополнительным участником программы будет один человек из нашей команды Джгики ТВ. И сегодня это Саша! Привет-привет! Привет, Владик! Привет, дорогие друзья! Ну что ж, будем звонить нашему гостю? Конечно, звоним. Константин Корляков, студент третьего курса направления подготовки «Вокальное искусство» Чувашского государственного института культуры и искусств. Родился и вырос в Ижевске. Имеет среднее специальное образование автомеханика. Лауреат всероссийских и международных конкурсов. Пишет стихи. Полиглот. Темно-синий пояс по карате. Чемпион Ижевска по баскетболу. Путешественник. Знаком с чувашской рунической письменностью. Летал на параплане. Купался в Карибском море. Привет! Как дела? Замечательно. А у вас? У нас все круто, все здорово, отлично. Как у тебя проходит время на самоизоляции? Ну, как проходит? Вот вчера на шашлыки ходили, так бегаю по утрам, вечерам иногда бегаю. Ну, занимаюсь какими-то физическими нагрузками дома, читаю книги, смотрю фильмы, учусь, хожу на дистанционное обучение, посещаю пары. Здорово! Ну что ж, а мы переходим к следующей рубрике, которая называется «Я никогда не». Итак, сейчас, Саша, и тебе, Костя, я буду называть события или какое-то действие. И если это с вами происходило, вы рассказываете, как это с вами было. Все понятно? Да? Понятно. Ну что ж, итак, первое задание или даже действие. Я никогда не пел в такси. У кого Я было? пел в такси много раз, да, и практикую. Я вообще очень люблю ездить в такси, потому что каждый раз ты встречаешь там Нового разных людей. человека, да? Да, новый человек, и в зависимости от настроения есть во мне, скажем, некоторая страсть к актерству. И я, бывает, вот иной порой какие-то образы пробую в такси отрабатывать, так сказать, но новые, да, там. И таксисты, они же, не всегда любят, не всегда могут, не всегда хотят разговаривать. А Да, иногда да, хотят да. и могут, и разговаривают. И когда они, то есть, когда хорошее настроение или когда какая-то, не знаю, компания со мной, то бывает, что да, я и пою, и танцую там. Идем дальше. Я никогда не стриг сам себе волосы. Было Ну, у вас У меня Если- было в армии было, да. Но вечно свои длинные волосы, когда они у меня вырастали, я всегда их сама, это, наверное, было раза 2 или 3, прям под кореху себе делала. Ну и челку, естественно, несколько раз стригла. Куда без этого? Я просто в армии под ноль проходился, вот так в машине. Ну что ж, переходим к следующему. Я никогда не слышал, чтобы меня называли Марком Аврелием. так уж получилось, что все мы знаем прекрасную историю, да, Марк Аврелий, это Римский император, да, вроде, или кто-то, философ? Да, император, и при этом он был еще и философом, направление философского он придерживался стоицизм, такое направление. Ну, если вы проходили или будете проходить, определенно узнаете философию. У нас есть Наталья Ивановна, пользуясь случаем, передаю большой привет. Замечательный педагог, человек, поэтому все узнаете. Достаточно давно я как-то прочитал его книгу Марка Аврелия. Она, в принципе, у него единственный труд, насколько мне известно. Называется она «Размышления наедине с собой». Там очень много я подчеркнул для себя информации, которая, нашел ответы на многие свои вопросы в тот момент, которые у меня возникали в жизни. То спустя годы я периодически возвращаюсь к этой книге, читаю ее, перечитываю, дарю каким-то своим знакомым, друзьям. Так получилось, что мой сосед по комнате Данил, он вместе со своим одногруппником, они, мы с ними беседовали как-то тоже на разные темы, в том числе философского характера. И я говорю, вот, ребята, книжка, класс, огонь, говорю, почитайте. Как-то у них такая ассоциация появилась между мной Как с тобой и с Марком Аврелием, да? с Марком Аврелием. Может быть, потому что темы, на которые мы разговаривали, они были довольно такие философские и так далее, и поэтому
какая-то параллель возникла. Я никогда не побеждал в конкурсе пародист. Дело было так. Я решил организовать конкурс. Конкурс В 5 пародистов. Ну да, среди своих сверстников, своих одноклассников. Получается, да. это у вас был школьный конкурс. Не-не-не-не. Это был... Вот мы были на сборах, на соревнованиях, и это было просто такое как бы мероприятие для досуга, чтобы скоротать время. Ну, то есть, причем это было не... Как сказать, это было довольно официально, потому что это было с участием преподавательского состава, то есть, тренеры там еще был. То есть все как бы было оформлено, люди собрались, зрители там, немного, человек 20, участников человек 5, я не помню сколько точно. Но лучше меня никто не пародирует в классе, хоть я всех знал. Я выбрал себе за первое место приз Сникерс. Итак, идем далее. Я никогда не залезал домой через балкон. Я Я залезала. к себе домой я не залезал точно. Я живу на 1-м этаже, и я залезала к себе домой через балкон, потому что, не знаю, когда это было в классах, наверное, 5-х, 6-х, 7-х, 8-х даже, там пару раз это не было прям, традицией, это было вот, когда я ключи дома забывала, и была теплая погода, жаркая, и дома никого не было, а балкон был открыт. Я это вижу и такая думаю, да! И, короче, я наступаю, открываю балкон, прям открываю его и залазю, и просто я всегда боялась того, что сейчас кто-то увидит это и вызовет полицию. Типа я же к себе домой залезаю, а не кому. Мне было страшно. Я пока... Никого нет! Быстрее! Но это же все равно такой экстрим, адреналин прям такой. Я никогда не был в Крыму. Не был я там, на самом деле, не был в Крыму. Я был в Крыму. В детстве разок. Хотел еще спросить, в каких странах ты бывал и в каких городах вообще был? Вот перечисли нам, мне кажется, очень много где. Да, повезло. Должен сказать, довольно-таки повезло. Был много где. По России, если взять, то есть до Байкала ездил, был на Байкале, там соседние города какие-то крупные. В горах, Уральские горы, там какие-то, значит, высоты. По России, на самом деле, не так уж и много. Питер, Москва, само собой. Сочи там, вот не так давно, относительно, давненько уже никуда не ездил, но вот относительно недавно был в Абхазии. В Абхазии там, значит, тоже мы проехались с другом по Гагры, новый старый Афон. Курортные, да, вот эти городки, да? Ну да, курортные, которые вот прям там рядом по берегу. В Гаграх мы жили. Там, кстати говоря, вот с парапланом летал. Замечательный опыт, очень понравилось. Я тоже. Да, а так вот самое такое, самое запоминающееся, естественно, там Турция, Египет. В общем, я решил поехать в Стамбул на экскурсию и абсолютно не пожалел, огромное удовольствие. Замечательный, красивый, интересный город, мечети, церкви, там все. Самые запоминающиеся поездки, я напоследок оставил, это тур по Европе, то есть там Берлин, в Польше мы были, в Брюсселе, Амстердаме. Вот. Я, кстати, вот была в Крыму прошлым летом. Я была, там есть 2 поселка таких. Первый, вот прям, когда начинается Крым, Приморский. Затем я заехала в Симферополь, и потом я была вообще на другом стороне, на северо-западной, по-моему, стороне, поселок Черноморская. Вот. Собственно говоря, вся моя поездка по Крыму. Следующее. Я никогда не играл на бас-гитаре. Должен сказать, что когда я взял в руки первый раз бас-гитару, это удивительная история, она произошла вообще совершенно случайно, и вряд ли бы она произошла со мной, если бы я не учился в нашем любимом институте, потому что это, иначе бы никак, не было бы такого. Но мне дали как-то вот в руки бас-гитару и сказали, вот, на, попробуй, будешь басистом у нас в группе. Но я же не умею совсем. Но как только я ее взял, ребята, я понял, все, вот это вот прям то, что нужно. Это инструмент, да, от которого я получаю... Это твое, короче, твое. Вот это вот, это же я удовольствие получаю, я прям кайфую, мне нравится. Я не говорю, что у меня получается здорово, то есть надо тут заниматься, надо сидеть, надо технику, все остальное, да? Серьезно, как бы этим, чтобы хороший результат был. Но просто от самого инструмента, от игры, то есть я играл на обычной гитаре, пробовал, скажем, не умею играть, скажем, там пару аккордов знаю, да, это не счетово. Фортепиано мне тоже, конечно, нравится, но для меня лично сложнее этот инструмент.
чем бас-гитара. Ну, бас-гитаре 4 струны, там все, они большие, там не промахнуться никуда. Классно, здорово. Ну и плюс звук, плюс ритм мне нравится, то есть что-то ритмичное очень, ритм-секция, скажем, да, инструмент. И поэтому я прям вот вау. И слава богу, мне вот опять же большое спасибо в этом плане Наталье Ивановне, она поддерживает не только мое, но вообще ребят, любящих заниматься вот музыкой. И поэтому... Творчеством в целом, наверное. Да. Ну вот конкретно нас, группу, очень здорово поддержала она, и до сих пор, в принципе, ну, сейчас пока вот карантин, ну, не можем особо комментировать. Отлично. Да, ну, Я никогда не катался на лимузине. Вспомнила свою историю, мне прям захотелось плакать и очень сильно улыбаться. В общем, это было в 11 классе, дело шло к выпускному. И нас, кстати, было в классе очень мало человек, 14, и мы все как бы вместе были. И мы просили родителей, точнее, у нас такая идея появилась, на выпускной заказать лимузин. Они такие, вы чё, совсем дорого, и так мы сколько типа денег тратим, и тут еще лимузин. И мы-то все расстроились, в общем, ладно. И в итоге, уже когда сам наступил выпускной, само мероприятие, у нас там немножко затянулось, и почему-то нас все начали торопить. Уже надо выходить на улицу, уже ресторан заказан, все дела. Мы выходим, а там лимузин стоит прямо вот напротив крыльца нашей школы. Родители нам сделали вот такой прекрасный сюрприз, которому мы просто были безумно рады, безумно в шоке и в восторге. В общем, ну не знаю, это было классно. Мы ехали с родителями, мы ехали с нашей классной руководительницей, слушали «Руки вверх», выпускной, и это было просто шикарно. Итак, и следующая наша рубрика, которая называется «Мне вот интересно». Сейчас Саша, Костя, мы по очереди, по кругу будем начинать предложения со слов «Мне вот интересно». Эти предложения я вам сейчас скинул ВКонтакте, поэтому я буду начинать первый. Я буду задавать вопрос Косте, Костя Саше, Саша мне. Понятно, да? Костя, мне вот интересно, есть ли или были у тебя прозвища? Отличный вопрос, спасибо. Прозвище у меня, ну, я думаю, что да, были и есть. И один мой друг, допустим, чуть ли не каждую неделю придумывал новое какое-то прозвище. В основном это было какое-то, ну, трансформация моего имени. Ребята, когда вот мы играли, там были молодые, играли, вот у всех были какие-то ники, и вот мой ник, собственно говоря, они... А какой у тебя ник был? Какой у тебя был ник? Совершенно случайно я его придумал, особо не задумываясь, в 5 классе еще. Ник диджей. Ребята, они как бы сложно произносить это иностранные буквы. Они упростили и просто заменили на русские буквы, и получилось ДЖ. Саш, мне вот интересно, какое твое самое любимое место в институте? Хороший вопрос, Костя, спасибо. Наша каморка с группой, где мы там, можно сказать, живем, где, ну, храним свои вещи, репетируем, собираемся, обсуждаем что-то делаем. А так, в принципе, я не знаю, весь институт мне нравится. Но самое такое душевное, наверное, место — это наша каморка. Владик, мне вот интересно, нравится ли тебе планировать свое будущее или все происходит спонтанно? У меня всегда по-разному. Я вот планирую, а происходит все спонтанно и наоборот, мне кажется, даже иногда. Иногда вроде по плану идет, но всегда как-то, скорее всего, наверное, все происходит спонтанно. Если даже какие-то планы есть, то я же не знаю, что будет завтра. Все может поменяться, поэтому я, наверное, больше склоняюсь к тому, что все происходит спонтанно. Мне вот интересно, какое твое главное достоинство? На мой взгляд, вообще сложно, конечно, так себя как-то характеризовать. Но мне кажется, главное достоинство, оно же и главный недостаток, это способность критически мыслить. Саш, вот мне вот очень интересно, как твои знакомые и друзья могут охарактеризовать тебя? Некоторые скажут, что вот я прямолинейная. Кто-то скажет, человек, который всегда поддержит и всегда будет на твоей стороне, независимо от какая вообще ситуация была или не была. Мне кажется, просто каждый человек другого человека видит абсолютно по-разному. Это не зависит от того, как я являюсь. Ну, например, некоторые люди открываются одному человеку, открываются другому по другому человеку. Как бы. И тут, не знаю, у каждого свой взгляд,
и каждый сам видит, каким он сам хочет видеть человека. Интересно, Владик, Костя, соскучились вы по институту? Если честно, я соскучился, потому что даже не из-за того, что я сейчас скажу, но я реально соскучился, но на дистанционном обучении дают очень много заданий. Но тем не менее, я соскучился по институту, потому что там, ну, я узнавал каждый день что-то новое. Для меня это как бы, как сказать, важно, постоянно какое-то развитие, движение чего-то, хоть куда-то, хоть как-то, ну, в хорошем, конечно, ключе. И еще раз я хотел бы передать в конце, раз уж мы так, передать привет маме. Большое спасибо, мама, за все. Привет. Ты попал в Вот. эту программу. Да, попал в программу. То есть, конечно, скучаю. Преподаватели, безусловно, а еще как можно. Живое общение с педагогом — это совсем другое. Это не вот через эти все, через электронные штуки. Абсолютно. Энергетика и так далее. Конечно, скучаем. Вообще лучшие годы в моей жизни, наверное, несмотря на то, что я рассказывал уже сегодня о своей жизни, да, ну, я бы сказал, что лучшие годы в институте. Общежитие, фу, сказочное место вообще, удовольствие одно. Это Джигики One Love, да, у тебя просто? Да, конечно, а как же. Ну что ж, друзья, мы переходим к следующей рубрике, которая называется «Где логика?». Итак, сейчас Костя и ты, Саша, вы будете соревноваться в этой игре. Здесь будет 3 раунда. После каждого раунда проигравший будет выполнять задание от меня. Первый раунд — найди общее. Качают, фильмы качают деньги, девушка качает мышцы, нефтекачалка качает нефть. Верно, Костя. 1 балл тебе, 1 балл. Овощ такой бывает. Вот он. О, вот. капуста? Правильно, Костя, правильно. Брюссельская капуста, морская капуста, радужная капуста. Что, воздух, вытяжка, вентиляция? Не-не-не, вы рассуждаете по одной картинке, вы вместе соединяете картинки. Именно общее. На кухне... Ну, кухонный нож, я так понимаю, да? Нож, бабочка, пирог. Правильно, Костя. Очень логично. Ну, Да. Нож, перо, Я пока. нож, бабочка, кухонный нож. вопрос можно Спроси. повесить. Не, повесить, наверное, нельзя. Узнать, как заработать денег, узнать, как кинуть якорь, узнать вопрос. Нет, вот смотрите, если якорь опускают, то еще его и что делают? Поднимают, деньги поднимают. Ну, Наставка. Поднять бабла, поднять вопрос, поднять якорь. включайте Так, ну что тут? Поставить банки, поставить пластинку. И, Саша, И? ну, наверное, ты сейчас должна уже ответить на этот вопрос. Костя, ты как будто играл уже в эту игру, как будто ты... Нет, ну я смотрел предыдущий выпуск просто, я в теме. Ну, поставить рекорд, хорошо, ладно, я Ставить рекорд, верно. слетаем. Катаем. Нет, не слетаем, а... Катаем. Съезжаем. Скатываем. Вот Костя был близко, съезжаем. Из квартиры тоже можно съехать. Вот, правильно, слово «съехать» прозвучало как раз. Блин. Съехать с квартиры, съехать с катушек и съехать с гор. 1 балл тебе еще, Костя. Классно, Нормально. задание. Второй раунд, мы переходим ко второму раунду, но прежде чем перейти, сейчас Саша будет выполнять задание, так как она проиграла в первом раунде. Итак, Саша, тебе задание вот какое. Сейчас я выберу. Написать последнему контакту: «Я попал на необитаемый остров, скинь 300 рублей на карту». Давайте тогда это будет в Инстаграме. Я попала на необитаемый остров. Да, я попал. Скинь 300 рублей на карту. Рублей на карту. Второй раунд, литературное произведение. Здесь все просто, здесь даже не так сложно, как в первом раунде, поэтому если вы что-то знаете, сразу говорите ответ. Литературное произведение. Что на второй картинке? Алые паруса? Ой. Правильно, Костя, Да, алые паруса. Я не хотел сразу говорить. Я просто тоже не поняла, что на второй картинке, поэтому, наверное. Значит, сразу это. Давайте дальше. Собак сердце! Да, собачье сердце, правильно. Собачье сердце. Прикольно. Дальше. Спящая красавица! Правильно, спящая красавица. Мощь. Дальше. Не, ну там Дон Жуан, да, Дон Кихот, вернее, молчаливый рыцарь какой-то. Произведение.
фильм. Дикидон. Итак, счет 2-2 в этом раунде был. Я думаю, здесь на камень, ножницы, бумага вы все-таки решите, кто же проиграл во втором раунде. Саша проиграла. Ну что ж, Саша, для тебя задание выпить 0,5 воды без остановки. Изи, ребята. Сейчас Изи, напомню. давай, погнали. Раз, два, три. Да, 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 да. Да, мы видим. А, воздуха нет. Давай. Набьет, да? Да, она пьет. Ладно. И воздуха не хватает. Все, изи. Костя, Саша, мы переходим к третьему раунду, который называется «Фразы из жизни». Здесь будут, обычные фразы из жизни. Итак, следующий слайд. Опа, выхода нет. Где здесь выход? Правильно, где здесь выход? А что на первой картинке? Кондуктор, нажми на тормоза. Ой. Правильно, кондуктор, Блин. нажми на тормоза. Злая собака. Да, Ну, осторожно, злая ну. собака. Трус не играет в хоккей. Давай, Улыбайтесь, Саша. вылетит птичка. Правильно, Костя, правильно. Итак, и придется все-таки, Саша, тебе снова выполнить задание. И это задание будет с закрытыми глазами написать маркером Джигики ТВ. Ну, Поехали. закрой, да. Все, пиши. Подглядывает, мне кажется, нет? Нет. Нет, не подглядывает. Джигики ТВ. Вау! Красиво получилось, слушай, красиво получилось. Браво! Давайте перейдем к следующей рубрике, которая называется Блиц. Блиц-опрос сейчас будет. Итак, сейчас я буду, Костя, тебе и Саша, тебе задавать вопросы, где нужно будет выбрать один вариант из двух. Сначала будет отвечать Костя, потом сразу же Саша. Элвис Пресли или Квин? Элвис Пресли. Квин. Хорошо. Бас-гитара или классическая? Бас-гитара. Классическая. Дождь или солнце? Солнце. Солнце. Хорошо. Музыка или механика? Музыка. Музыка. Хорошо. Любимое дело или большая зарплата? Любимое дело. Любимое дело с большой зарплатой. Южный парк или Симпсоны? Симпсоны. Ни то, ни другое. Хорошо. Боевик или фантастика? Фантастика. Фантастика. Бальные танцы или хип-хоп? Бальный танц. Хип-хоп. Тюленей отдых или активный? Активный. Активный. Конечно. Фрукты или овощи? Фрукты. Фрукты пускай будут. С овощами. Всё. Ну что ж, Костя, спасибо тебе большое, что ты сегодня был с нами на связи. Очень здорово все было. Твои прикольные истории интересные. И вообще Спасибо вам. тебе, что с нами вышел в эфир. Спасибо. Спасибо, что пригласили. Было тоже весело, интересно. Приглашайте еще. Так что приду к вам в гости в 400 Каморку. кабинет. Да. Друзья, подписывайтесь на наш YouTube-канал и все социальные сети, ссылки в описании. Пока! Пока!